السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज का जुमा Бисмиллахир-рахманир-рахим. साल 2015 का पहला जुमा है. Хазур говорит, मुझे मुख्तलिफ लोगों के сегодняшняя пятница является первой пятницей 2015 года. आ रहे हैं. फैक्सें भी जुबानी भी लोग कहते हैं. От многих людей ко мне приходят поздравления с Новым годом. प्रयास मुबारक हो. Приходят также факсы и поздравляют устно. साथ ही मैं ये भी Пусть कहूँगा этот Новый год для всех вас также будет благословенным. Но вместе с этим я хочу сказать, что это поздравление принесет нам пользу только в том случае, если мы проанализируем, насколько мы, будучи мусульманами Ахмади, выполнили свои обязанности в прошедшем году. और आइंदा के लिए हम इस हक को अदा करने के लिए कितनी कोशिश करें. И это зависит от того, сколько в будущем мы приложим усилий для того, чтобы выполнять эти свои обязанности. ऐसे इरादे कायम करने Так что, начиная с этой пятницы, साल में у нас должно появиться намерение стать активными и трудолюбивыми в выполнении своих обязанностей в течение всего этого Нового года. ये तो जाहिर है कि एक अहमदी होने की हैसियत से हमारे ज़िम्मे जो काम लगाया गया है Да, это очевидно, что нам, мусульманам Ахмади, नेकियों के वजह поручено то дело, которое можно совершить только посредством благих дел. के मयार क्या होने चाहिए. Но каким должен быть уровень этих благих дел? शख्स के लिए जो अहम Да будет известно, что для каждого человека, вступающего в Ахмадият и являющегося мусульманином Ахмади, этот уровень уже установлен и разъяснен самим Хазратом Обетованным Мессией мир ему. और अब तो नए वसाइल В настоящее время посредством новых средств связи и новых технологий каждый человек в общении, по крайней мере, один раз в год, дает обет верности халифу времени о том, करता है что он приложит все усилия для достижения того уровня благих дел, о котором рассказал сам Хазрат Обетованный Мессия мир ему. И о том, каким должен быть этот уровень этих благих дел, Хазрат Обетованный Мессия мир ему разъяснил нам в условиях баята. हमारे लिए ये मयार हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने शरायत बैत में खोल कर बयान फरमा दिए.
कहने को तो ये 10 Как известно, существует 10 условий баята. इनमें Но если мы, будучи мусульманами Ахмади, внимательно посмотрим на свои обязанности, उनकी तादाद то мы увидим более 30 обязанностей, выполнение которых нам поручено. बस अगर हमने अपने सालों की खुशी Так что если мы хотим истинным образом выразить свою радость, तो इन बातों को то нам необходимо всегда помнить об этих обязанностях जो शख्स и выполнять их. इस बात पर खुश हो जाता है А в ином случае, कि для того человека, को मान लिया который называет себя мусульманином Ахмади, радоваться только тому, что он верует в смерть Иисуса, мир ему, и уверовал в того Мессию, мир ему, о котором пророчествовал святой пророк, мир, благословение Аллаха да пребывает с ним, недостаточно. ये पहला कदम है Да, безусловно, это является первым этапом, но Хазрат обетованный Мессия мир ему испытывал в отношении нас надежду, что мы обретем глубокое понимание того, что является добрыми делами, बुराइयों и затем мы будем совершать их и будем оберегать себя от пороков, подобно тому, как человек старается защитить себя от хищных животных. इंसान अपने आप को बचाने की कोशिश करता है और जब ये होगा И когда это произойдет, тогда мы не только произведем духовное преобразование в себе, но и станем средством духовного преобразования мира и приближения людей к Богу. जरिया बन सकेंगे बहरहाल Сегодня तफसील я коротко расскажу об этих вещах в качестве напоминания. करूंगा ये याद दहानी इंतहाई जरूरी है И это напоминание является необходимым, हमारे सामने आता रहना потому что время от времени мы нуждаемся в напоминании о цели баята. जो आपने हमें फरमाई है Самое первое, о чем сказал нам Хазрат обетованный Мессия мир ему, это то, что мы дали обещание защищать себя от ширка, многобожия. लाने वाला हो और खुदा पर ईमान Тот верующий, который уверовал в Бога и благодаря уверованию в Бога, выполнив повеление Всевышнего Аллаха, принес обет верности имаму времени, далек от ширка, многобожия. तो दूर का भी वास्ता नहीं हो सकता Для многобожника же невозможно выполнение повелений Всевышнего Аллаха. अल्लाह ताला की बात माने लेकिन नहीं Но те тонкости ширка, многобожия, к которым обращает наше внимание Хазрат обетованный Мессия мир ему, являются не явным ширком, а напротив скрытым ширком, который ослабляет веру верующего. जोर कर देता है इसकी वजाहत फरमाते हैं Объясняя это, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает. Обетованный Мессия мир ему в связи с этим сказал: कि मुंह से Таухид, ला इलाहा इल्लल्लाह исповедование единобожия, означает не только лишь на словах произнести «Ля иляха илlallah», «Нет Бога, кроме Аллаха», тогда как в сердце собраны тысячи идолов. और मकर Человек, और फ्रेब который придает своим делам, лжи, обману, измышлению и замыслам Божье величие, जो खुदा ताला или доверяет какому-то человеку в той же самой мере, в которой следует доверять только Богу, либо придает самому себе величие, которое следует относить только к Богу, बुत सिर्फ согласно Божьему мнению, является идолопоклонником. या पीतल या पत्थर वगैरह से बनाए जाएं Идолы — это не только статуи из золота, серебра, платины или камней, на которых уповают. Нет, या कौम каждое слово и действие, की वो अजमत которым придается статус величия, на который имеет право только Бог, является в глазах Аллаха идолами. बस आज हमें अपने जायजे Так что сегодня нам необходимо проанализировать себя и подумать, не уповали ли мы в прошлом году только на мирские средства и вещи, तो सब कुछ समझा или, используя их, мы, поклоняясь Всевышнему Аллаху, просили у Него блага и благословения. दूर झुककर Если мы проанализируем себя, будучи справедливыми, то нам станет известна истинность выполнения нами своего обета.
А затем обетованный Мессия мир ему принял у нас обет о том, अपने आप का что мы не будем лгать. नजर से जायजा खुद हमें अपने अहद की हकीकत बता देगा। फिर आप अलैहिस्सलाम ने हमसे ये अहद लिया Ни один разумный человек не будет говорить, что лгать это хорошо или что он хочет лгать. या झूठ। Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम у человека нет намерения лгать до тех пор, пока у него нет какой-то личной цели, побуждающей его к этому в качестве движущей силы. बस Хазур поясняет, таким образом, कोई मुफा только когда у человека есть какая-то личная цель или интерес, только тогда он склоняется ко лжи. के जान Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: но высочайшая нравственность состоит в том, और सच का दामन что даже если жизнь, богатство или честь человека находятся под угрозой, पता он не лжет и не прекращает говорить правду. जब कोई इब्तला Разница между лжецом и правдивым человеком проявляется тогда, когда они подвергаются испытанию или возникает угроза какому-то их личному интересу. लेकिन फिर भी Но правдивый человек проходит через эти испытания успешно, и он жертвует своими личными интересами ради правдивости. कुर्बान कर दे। आजकल यहाँ और यूरोपियन ममालिक में भी В настоящее время люди приезжают сюда, в Англию и другие европейские страны, прося убежище. Но несмотря на то, что я неоднократно давал наставления не лгать, некоторые люди, когда адвокаты советуют им солгать, лгут и рассказывают истории, основанные на лжи. Но это не помогает им, и их просьба отклоняется. यहाँ भी मैंने बाकी Здесь и в других странах мира я назначил комитеты адвокатов из общины, помогающие людям, подающим заявление о предоставлении им убежища. И они советуют им, к какому адвокату им лучше обратиться, и предоставляют им некоторую информацию, которая может быть им полезна в их деле. मशवरा देते हैं। Но глава этого комитета неоднократно сообщал мне, मुझे कमेटी के что такому-то человеку было отказано в предоставлении убежища из-за того, रिजेक्ट हुआ है, что он много лгал. इंतहा झूठ था। Это означает, что он ради получения мирской выгоды уповал на ложь и даже не думал о том, что Всевышний Аллах назвал ложь подобной ширку, многобожию. Кроме этого, есть некоторые люди, которые с целью получения каких-то льгот फिर इसी तरह тоже говорят неправду или лгут. बेनिफिट्स लेने के लिए गलत बयानी करते हैं, झूठ बोलते हैं। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि झूठ भी एक बुत है, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: खुदा का भरोसा छोड़ दे। ложь тоже является идолом, уповающий на которого отказывается от упований на Бога. Так что нам необходимо проанализировать себя, учитывая эту тонкость. से बचोगे, Затем он, мир ему, сказал: обещайте, что вы не будете совершать прелюбодеяние. दूर रहो। Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: даже не приближайтесь к прелюбодеянию, इन गुनाहों के то есть устранитесь от таких мероприятий, на которых может появиться мысль об этом, इंटरनेट है, и не следуйте по таким путям, следуя по которым существует вероятность совершения таких пороков. ख्यालात का В наше время существует телевидение и интернет, по которым транслируются и смотрят безобразные фильмы. टूटने की वजह है, И это является прелюбодеянием глазами и прелюбодеянием мыслями. के बारे में लिखते И затем это погружает человека во многие другие пороки, हैं, बैठकर и иногда это становится причиной разрушения семьи. भी अपनी Некоторые женщины и молодые жены пишут о своих мужьях, что они целыми днями сидят в интернете и смотрят безобразные фильмы. И некоторые мужчины также пишут, что этим занимаются их жены. И впоследствии эти фильмы приводят к разводу или делают их хуже животных. बन जाते हैं। По милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийское общество защищено от этого, अमूमन но изредка происходят такие вещи.
Но если, живя в этом обществе, мы не прилагаем усилий для защиты себя от этой грязи, то нет никакой гарантии сохранения себя в чистоте. इस गंद से Так что, подумав об этом, बचाने की भरपूर очень необходимо проанализировать себя. तो फिर किसी पाकीज़गी की जमानत नहीं दी А затем обетованный Мессия мир ему взял с нас еще одно обещание о том, फिर से что мы не будем совершать прегрешения глазами. Поэтому Всевышний Бог повелел в Священном Коране притуплять взоры कि बदनज़री для того, чтобы не возникла вероятность прегрешения глазами. Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что огонь запрещен для тех глаз, которые опускаются, чтобы не смотреть на то, что запрещено Всевышним Аллахом. कि आग उस आँख पर हराम है जो अल्लाह ताला की हराम करदा अशिया को देखने के बजाय Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, нам настоятельно повелевается не смотреть на женщин, हमें ताकि запретных для нас, и на их красоту. और उनकी जीनत По причине ничем не ограниченного бросания взоров आते हैं существует вероятность того, что человек споткнется. से Так что, поскольку Всевышний Аллах хочет, чтобы наши глаза, наши сердца и наши мысли были чистыми, कि हमारी आंखें और поэтому Он даровал нам это учение о нравственности высочайшего уровня. हाथ सब पाक रहें Ислам сделал обязательным выполнение определенных условий и для мужчин, и для женщин. इस्लाम ने То есть, опускать глаза повелено и женщинам, и мужчинам. किए हैं पर्दा करने का हुक्म Таким образом, повеление опускать глаза относится и к мужчинам, и к женщинам. सही ताकीदी हुक्म है И мы должны подумать о том, до какой степени мы следуем этому повелению. फिर इस बात पर भी हमें गौर करना चाहिए नजर देखनी चाहिए कि किस हद तक इस पर अमल करते हैं हम Затем Он, мир Ему, взял с нас обещание, इसको फजूर से «Я буду остерегаться всякого распутства и разврата». अल्लाह ताला के अहकामात से बाहर Отступление от повеления Всевышнего Аллаха является распутством. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, однажды сказал, что произнесение бранных слов является распутством. एक मौके पर फरमाया कि कुरान से साबित होता है कि काफिर Хазрат обетованный Мессия мир ему однажды изрек, चाहिए из Корана доказывается, что прежде, чем наказать кафира, неверного, следует наказать фасика, распутника. इसको फजूर में हद से Когда они, то есть мусульмане, приступили пределы распутства и порока, оскорбляли повеление Всевышнего Бога, проявляли ненависть к святыням Аллаха, погружаясь в красоты и украшения этого мира, उनको भी उसी तरह Всевышний Аллах уничтожил их посредством Хулаху и Чингисхана. В наше время мусульмане находятся в таком же самом положении. फिर А затем у дающего обет верности взято еще одно обещание, что он будет избегать притеснения, поскольку притеснение является великим грехом. Несправедливое лишение кого-то прав является злом. बड़ा जुल्म है Когда святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросили, какое притеснение является самым большим, он сказал, उन्होंने फरमाया самым большим притеснением является несправедливое лишение своего брата участка земли, जमीन दबा даже размером с ладонь. एक हाथ जमीन दबा ले Даже если он несправедливо забрал у него один камень, то в день воскресения все слои земли под этим камнем станут оковами у него на шее. जमीन का एक कंकर भी उसने जो अल्लाह जुल्म То есть, какой бы глубины ни была земля под этим камнем, она станет оковами на его шее. का तौक बन Это очень страшное положение. रोज उसके गले में डाल दिया जाएगा И те люди, которые для удовлетворения своего эгоизма или личного интереса лишают других прав, представляя в суде ложные उसका एक तौक свидетельства, должны подумать об этом. बस बड़े खौफ का मुकाम वो लोग जो मुकदमात में
अनाओं की वजह से या ज़ाती मफादात को हासिल करने की वजह से लोगों के हक मारते हैं, उनको सोचना चाहिए। Затем с нас взято еще одно обещание о том, что мы не будем присваивать доверенное нам, खयानत ना करने का и соблюдение этого должно быть на самом высоком уровне. पेश फरमाया Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказал нам о том, каким должен быть уровень сохранения доверенного нам. Мы должны сохранять доверенное нам даже тем человеком, который не сохранил то, что мы ему доверили. Это есть тот уровень, который мы должны достичь. То есть не должно быть никакого оправдания, что я завладел доверенным мне таким-то человеком, потому что он когда-то завладел тем, что я доверил ему. Для получения того, на что вы имеете право, надо обращаться в суд общины. А если другую сторону представляет не мусульмане Ахмади, то следует обратиться в светский суд. Или иногда бывают такие дела, когда община советует вам обратиться в советский суд. Как бы то ни было, даже мысль о несохранении доверенного сотрясает сами основы веры верующего. Затем есть обещание о том, что я буду оберегать себя от всякого рода смут. Что касается смуты и ссоры со своими людьми, то об этом и речи не может быть. А в отношении тех людей, которые подвергают нас мучениям, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: не допускайте ссоры и столкновения с теми людьми, которые отстраняются и отдаляются от вас только по причине того, что вы приняли участие в движении, которое установил Всевышний Бог. Более того, втайне молитесь за них. Я воздвигнут Богом, пророком для того, чтобы я снова и снова наставлял вас оберегать себя от всякого рода смут и беспорядков. И, слыша ругательства, проявляйте терпение, отвечайте добром на зло. А если кто-то склоняется к совершению беспорядков, то будет лучше для вас отвечать с мягкостью и уйти оттуда. Когда я слышу, что такой-то человек, принадлежащий к этой общине, подрался с кем-то, то мне очень не нравится такой образ поведения, и Всевышний Бог тоже не желает, чтобы та община, которая станет примером для мира, избрала тот путь, который не является путем богобоязненности. Не следует ссориться ни со своими, ни с другими. Если в отношениях со своими женами, со своими братьями, со своими сестрами и в отношениях с другими людьми в обществе мы будем следовать этому увещеванию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то такого рода жалоб не будет вовсе, или их будет очень мало. Затем он, мир ему, взял с нас еще одно обещание о том, что я буду остерегаться мятежа. Будь это мятежное поведение в отношении даже самого скромного работника в системе общины, или мятеж против правительства этого времени. Хазрат Обетованный Мессия мир ему наставлял нас оберегать себя от того поведения, которое попахивает мятежом. Проявление такого поведения, которым вы делаете себя нарушающим закон или побуждение других к нарушению закона, за исключением того, когда правительство вмешивается в дела, касающихся основ вашей религии, является неисламским образом поведения. Затем он, мир ему, сказал: «Обещайте мне, что вы не станете впадать в гнев, каким бы сильным он ни был». В наше время посредством телевидения и интернета существует много возможностей для того, чтобы человек впадал в гнев. И затем, по причине того, что человек впадает в гнев, происходят ссоры, бунты и мятежи. Так что обязанностью каждого мусульманина Ахмади
является защищать себя даже от таких вещей, которые каким-либо образом могут возбудить в нем ярость и сделать его впавшим в гнев. Затем он, мир ему, сказал, что, вступая в Ахмадият, вы должны выполнять еще одно повеление Всевышнего Аллаха, совершать пятикратную молитву, соблюдая все ее условия. Молитва обязательна для ребенка, начиная с 10 лет, так что родители должны заботиться об этом. Но они могут выполнить эту обязанность только тогда, когда они сами становятся примером в совершении молитвы. Ко мне поступает много жалоб, и иногда дети пишут о том, что наши родители не молятся, и иногда жены пишут мне, что если муж не молится, то какой пример могут взять с него дети? Когда речь идет о совершении пятикратной молитвы, выполняя все ее условия, то это означает совершение коллективной молитвы в мечети, за исключением тех случаев, когда человек болен или когда у него есть какая-то другая дозволенная причина. Если мы все последуем этому повелению, то наши мечети наполнятся молящимися, и даже если только работники общины начнут следовать этому повелению, то это изменит ситуацию. Я время от времени напоминаю об этом, но в этом все еще существуют недостатки. Поэтому всем нам очень необходимо приложить еще больше усилий. Особенно необходимо обращать на это внимание организациям в системе общины. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Будет ли тот человек, который хочет вообще освободиться от совершения молитвы, делать больше, чем животные? Он ничем не отличается от животных. Так что каждому мусульманину Ахмади необходимо приложить много усилий для выполнения этого повеления». Затем он, мир ему, взял с нас обет о том, что мы будем совершать дополнительную молитву тахаджуд. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Вы должны совершать молитву тахаджуд, потому что таким был образ действий праведных людей в прошлом, и она является средством приближения к Аллаху. Этот обычай препятствует совершению грехов, уничтожает пороки и защищает человека от физических болезней». Хазур поясняет, таким образом, это является средством не только духовного исцеления, но является также средством физического лечения. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: члены нашей общины должны сделать для себя обязательным совершение молитвы тахаджуд. А тот, кто не может совершать много ракатов, тот пусть совершает хотя бы 2 раката, потому что в этом он, тем не менее, найдет возможность обратиться с мольбой к Аллаху. Мольбы в это время обладают особым действием. Так что обращать к этому свое внимание тоже является необходимым для нас. Затем он, мир ему, взял с нас обещание читать дуруд, призывать благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «На того, кто призовет на меня благословение, Всевышний Аллах ниспосылает в 10 раз больше благословений». Так что очень важно призывать благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это очень необходимо для того, чтобы молитвы были приняты. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, сказал: «Мольба остается между небом и землей, и никакая часть мольбы не поднимается до тех пор, пока мы не призвали благословение на своего пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Затем в обете верности мы даем еще одно обещание о том, что мы будем совершать истихфар,
то есть и спрашивать прощения у Аллаха за свои грехи. रिवायत में आता है В одном повествовании говорится, что святой пророк, जो शख्स мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: यानी बहुत ज्यादा для того человека, который прильнул к истихфару, Всевышний Аллах устраивает выход из всякого трудного положения, и для каждого его затруднения Он создает путь к облегчению, पैदा कर देता है, и Он наделяет его оттуда, откуда он даже представить себе не может. देता है जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: मसीह अलैहिस्सलाम некоторым людям известно о том, что то, что они делают, является грехами, а некоторые даже не знают, что то, что они делают, является грехом. इसलिए अल्लाह Поэтому Всевышний Аллах повелел постоянно совершать истихфар, чтобы человек продолжал совершать истихфар за каждый грех, явный или скрытый, и знает он о нем или не знает. या ना हो, Так что мы постоянно должны иметь в виду важность этого. इस अहमियत को भी हमें हमेशा पेश नजर Затем Он, мир ему, взял с нас обещание о том, что мы навсегда сделаем обязательным для себя помнить о милости Всевышнего Аллаха к нам. अल्लाह ताला के सामने Самой большой Его милостью к нам является то, что Он даровал нам возможность уверовать в имама времени. ज़माने के इमाम को मानने की तो Если мы постоянно помним об этой милости Всевышнего Аллаха к нам, याद रहे то мы всегда будем прилагать усилия для укрепления связи с Хазратом обетованным Мессией мир ему и следовать тому, на что Он обратил наше внимание. कोशिश भी हर वक्त रहेगी और आपकी बातों पर अमल करने की तवज्जो रहेगी। Затем в Баяте есть еще одно обещание о том, अल्लाह ताला की что я всегда буду восхвалять Всевышнего Аллаха. हज़रत Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, ताला की हम что любое дело, начинающееся без восхваления Всевышнего Аллаха, остается без благословения и недейственным. कि जो शख्स Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: тот, кто не благодарит за малое, अदा नहीं करता, не будет благодарен и за большое. भी अदा नहीं कर पाता, И тот, кто не благодарит людей, अल्लाह ताला тот не может благодарить Всевышнего Аллаха. की अल्लाह ताला की Так что Всевышнего Аллаха следует восхвалять таким образом, ने ये किया है, чтобы быть благодарными ताला की आम и Его созданием. नहीं देंगे। Затем мы дали еще один обет, что под влиянием любого гнева мы не причиним никакого вреда ни единому созданию Аллаху вообще и мусульманам в частности, ни языком, ни руками, ни другими средствами. То есть по мере возможности мы должны прощать людей. की वजह से Но если вы вынуждены из-за чрезмерно опасного поведения кого-либо ради его же исправления, а не по причине личной враждебности или гнева наказать его, то не берите это в свои руки, а сообщите об этом в соответствующие органы. Любое исправление или улучшение должен делать тот, у кого есть на это полномочия. हर एक का काम नहीं किसी А не было такого, чтобы каждый сам начал исправлять других. नहीं लेने। Не следует мстить кому-то лично. आजिज़ी और इनकिसारी को И надо сделать образом своей жизни смирение и искренность. फिर ये अहद है कि हर Затем есть еще одно обещание о том, что при любых обстоятельствах я буду верным Всевышнему Богу. और तकलीफ हर हालत में Это означает, что в любой ситуации, и счастливое время, и во время бед, следует держаться за полу Всевышнего Бога. ये अजीब है। В одном хадисе говорится, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: положение верующего удивительно. Поистине, все в его положении является благом, и эта милость не дана никому, кроме верующего. Если ему дарованы какая-то радость, счастье и достаток, то он благодарит Всевышнего Аллаха, и его благодарность становится причиной еще большего блага и благословения. Если же его постигает какая-то боль, горе, притеснение или ущерб, то он проявляет терпение. И это тоже становится для него причиной обретения блага и благословения, потому что он получает воздаяние за терпение. Так что в любом положении долгом верующего является стремление ко Всевышнему Аллаху, и в этом заключено его благо. И когда это будет
тогда мы станем выполняющими тот обет, который мы дали. И он будет находиться в постоянной готовности встретить на его пути оскорбления и страдания, и никогда не свернет с него при встрече с несчастьем, а напротив, он будет следовать вперед. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Те, кто действительно со мной, не могут расстаться со мной ни при каких обстоятельствах, ни из-за какой-то беды, ни из-за ругательств людей и не по причине каких-то небесных испытаний. Так что ради Всевышнего Аллаха мы всегда должны оставаться с Хазратом обетованным Мессией мир ему, и для этого мы должны постоянно прилагать усилия. И даже если мы были подвергнуты мучениям и унижениям, то мы никогда не должны беспокоиться об этом, поскольку это является нашим обещанием. Затем есть еще одно обещание о том, что я не буду следовать неисламским обычаям и традициям. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что если какой-то человек создает в деле религии такой обычай, который не имеет никакого отношения к религии, то такой обычай является отвергнутым и непринятым. Так что в этой связи мы всегда должны быть очень осторожными. В наше время в делах бракосочетания появилось очень много таких неправильных обычаев и традиций, от которых мусульмане Ахмади должны защищать себя, и мы не должны погружаться в эти обычаи, озираясь на других. Однажды я уже рассказал об этом очень подробно. Секретарь по воспитанию и отдел по делам бракосочетания должны говорить об этом членам общины, чтобы они были защищены от неприемлемых в глазах Бога поступков. Затем есть обещание о том, что я не буду следовать своим страстям. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Местом того, кто боится предстать перед владыкой своим, удерживая себя от следования своим страстям, является рай». Удержание себя от следования своим страстям и является растворением в Аллахе. И благодаря этому человек обретает благоволение Всевышнего Бога и уже в этом мире достигает рая. Затем есть еще один обет: «Я полностью подчиню себя власти священного Корана». Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Будьте осторожны и не делайте ни одного шага против учения Бога и руководства Корана. Я говорю истину, тот человек, который не следует даже одному повелению из 700 повелений священного Корана, своими руками закрывает для себя дверь спасения». Затем есть еще одно обещание о том, что я сделаю слова Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, светильником, указывающим путь. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «У нас есть только один посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и только один священный Коран, который ниспослан тому посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подчиняясь которому мы можем найти Бога. Таким образом, для обретения Бога мы должны приложить усилия». Затем есть еще одно обещание о том, что мы полностью откажемся от гордыни и тщеславия. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я говорю истину, в день воскресения после ширка не будет большего несчастья, чем гордыня. Гордыня является той бедой, которая опозорит человека в обоих мирах. Это является моментом большого страха. Я увещеваю членов своей общины, чтобы они защищали себя от гордыни, потому что гордыня очень ненавистна в глазах нашего Бога Всеславного. Затем с нас взято обещание: я проведу свою жизнь в простоте и смирении». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Того, кто будет постоянно проявлять смирение ради Всевышнего Аллаха, он будет возвышать на одну ступень до того, что он даст ему место в Илиине». Когда он будет постоянно проявлять смирение и искренность, Всевышний Аллах будет поднимать его на одну ступень, и если это будет продолжаться, то ему будет даровано место на высочайшем уровне рая.
Затем есть обещание о том, что мы проведем свою жизнь в радости, снисходительности и кротости. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Если хотите найти Всевышнего Аллаха, то ищите Его в сердцах бедных людей». Затем Он взял с нас обещание, что я буду считать веру, честь веры и любовь к исламу дороже, чем моя жизнь, богатство, честь, дети и все другие дорогие мне люди. Затем Он взял с нас обещание, что я буду проявлять сострадание к Божьим созданиям только ради самого Бога. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Помните, Всевышний Аллах очень любит добро, и Он желает, чтобы вы проявляли сострадание к Его творениям. Так что вы, связанные со мной, должны проявлять сочувствие к любому человеку, какую бы религию он ни исповедовал, и делать добро каждому человеку без исключения, потому что это и является учением священного Корана». Затем есть обещание о том, что я постараюсь принести пользу человечеству посредством своих лучших способностей и возможностей, дарованных мне Богом. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Во всех делах, в которых Всевышний Аллах сделал людей, нуждающихся друг в друге, человек должен стараться приносить пользу, проявляя такое искреннее, бескорыстное и честное сочувствие, на которое только способна его сущность. И он должен оказать помощь каждому нуждающемуся в ней, используя все свои силы и способности, дарованные ему Богом. И он должен приложить усилия для того, чтобы улучшить их жизнь в этом мире и в мире будущем. Таким образом, наши усилия для духовного развития мира тоже являются принесением пользы роду человеческому. И наша обязанность заключается также и в том, чтобы приносить материальную пользу человечеству. То есть, если с одной стороны проявлением сострадания, оказанием помощи и принесением пользы мы служим людям, то с другой стороны проповедование ради пользы рода человеческого тоже является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. Затем Он взял с нас обет, что мы должны установить с Ним такие отношения повиновения, что такого примера не найдется ни в одном из родственных или служебных отношений. Это означает, что мы должны подчиняться Ему во всех тех вещах, о которых Он нам рассказал для нашего религиозного воспитания. Воспитания в знаниях, духовного воспитания и нашего воспитания в практических делах, или в том, что доходит до членов общины посредством халифов Ахмадийской общины, которые для установления шариата, закона Божьего, произносят такие слова, которые соответствуют священному Корану, словам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его прекрасному образцу. Без этого наше духовное развитие невозможно, и без этого не может сохраняться наше единство. Так что нам очень необходимо проанализировать себя, до какой степени мы выполнили свой баят, обет верности. И если остались какие-то недостатки, то как мы будем исправлять их в этом году? Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «К нашей общине причисляется только тот, кто примет наше учение в качестве руководства для своей жизни и, используя все свои силы и возможности, он старается действовать согласно ему. Да будет снисходителен к нам Всевышний Аллах, и да простит Он нам все наши недостатки прошлого года, и да наделит Он нас способностью, чтобы в этом году, приложив все свои усилия, мы прожили свою жизнь в соответствии с желаниями Хазрата обетованного Мессии мир ему». Сегодня, после совместной молитвы Джума и Аср, я проведу джаназа гайб, заупокойную молитву в отсутствии тела покойного, по 2 членам нашей общины. Первым из этих покойных является наш брат, мученик, уважаемый господин Лукман Шахзад,
сын уважаемого господина Аллаха Дета из Бухери Шах Рахмана, округа Гуджраваля. 27 декабря 2014 года после утренней молитвы он был расстрелян противниками Ахмадията и принял мученическую смерть. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Господин Лукман Шахзад был единственным из своей семьи, кто удостоился чести принести обет верности. Покойный мученик, принеся обет верности 27 ноября 2007 года, стал членом общины. До своего обета верности покойный мученик постоянно общался с мусульманами Ахмади своего района. Его связь с президентом нашей общины, уважаемым господином Султаном Ахмадом, укрепилась еще больше, когда он увидел его, беседующего с людьми его деревни и слушая его доводы относительно верований нашей общины, а также видя успехи нашей общины. Он постоянно смотрел передачи МТИ и особенно мои проповеди. Эти его постоянные практические действия стали причиной принятия им Ахмадията. После принятия Ахмадията ему пришлось столкнуться с сильным противодействием со стороны противников Ахмадията. Противники Ахмадията не оставляли ни одной попытки заставить его отступиться от Ахмадията. Кроме насилия и угроз, его возили навстречу к разным муллам. Однако, по милости Всевышнего Аллаха, ни один мулла не мог состязаться с ним в приведении доводов. Однажды его дядя насильно привел его в местную мечеть, в которой находились несколько мулл. Они хотели заставить его отступиться от Ахмадията. Покойный мученик сказал: «Если эти люди приведут доказательства относительно того, что ахмадийская община ложная, я отрекусь от нее». Муллы сказали: «Время бесед прошло, и сейчас ты должен объявить о своем отречении от общины. Нам не стоит беседовать и приводить тебе какие-либо доказательства». Покойный мученик отказался это сделать, и в итоге его дядя, муллы и другие люди стали избивать его палками. По этой причине очень сильно пострадал его позвоночник, и он получил сильное увечье. Противники избили и привезли его к дяде. Они закрыли его в загоне для скота. Узнав об этом, его мать пришла на участок его дяди. Она стала требовать вернуть ее сына. Вначале он отказался сделать это и даже ударил ее. Но она не была мусульманкой Ахмади. После настойчивых требований его матери он был отдан ей. Вместе с этим ей сказали, что с сегодняшнего дня они не хотят иметь с ней никаких отношений. За год до принесения им обета верности родственники покойного мученика насильно отправили его к отцу, который на тот момент находился в Саудовской Аравии. Они сделали это с целью отречения его от Ахмадията. В Саудовской Аравии к нему относились очень плохо, поскольку до его прибытия туда родственники уже сообщили о том, что он мусульманин Ахмади. Покойный мученик, находясь в Саудовской Аравии, постоянно искал членов нашей общины. После нескольких месяцев поиска через одного индийского мусульманина Ахмади, он связался с членами общины. Покойный мученик очень радовался этому. Также ему посчастливилось совершить хадж. Спустя 3 года покойный мученик вернулся из Саудовской Аравии и стал заниматься земледелием. 26 ноября 2014 года в Бхери Шах Рахман противники Ахмадията проводили конференцию под названием «Хатме Набуват». В ней приняли участие так называемые богословы со всей страны. На этой конференции был вынесен вердикт об убийстве мусульман Ахмади. Особенно они были настроены против господина Лукмана Шахзады. После этой конференции со стороны противников он стал постоянно получать угрозы. В итоге 27 декабря, когда после совершения утренней молитвы он отправился на свой участок земли, противники выстрелили ему в голову, в результате чего он получил сильное ранение. Его повезли в больницу, однако по дороге ему пришлось испить чашу мученичества. «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун». Покойный мученик родился 5 апреля 1989 года. Покойный мученик был глубоко верующим человеком, имел добродетельное сердце и жил чистой жизнью. Он имел благородную натуру и был гостеприимным человеком. Он был очень искренним и преданным юношей. Он исполнял обязанности секретаря по финансам в общине Бхери Шах Рахман. После принесения обета верности он стал с усердием изучать книги обетованного Мессии мир ему. Он очень любил проповедовать. Он говорил своим друзьям из числа мусульман Ахмади, что его другом является только тот, кто изучает книги обетованного Мессии мир ему. Покойный мученик говорил: «Я успокоюсь только тогда, когда все мои члены семьи войдут в общину».
После его смерти одна женщина из числа его соседей, противников, сказала: «Я увидела, какое большое духовное преобразование произошло в этом молодом человеке после принятия им Ахмадията. После того, как он стал мусульманом Ахмади, он стал постоянно совершать молитву тахаджуд. Ежедневно в 3 часа утра в его комнате загорался свет. Когда я оскорбляла его по причине принятия им Ахмадията, мать покойного в ответ ругалась со мной. Покойный мученик говорил своей матери: именно такие слова я должен был выслушивать теперь». Только что мы слышали изречение обетованного Мессии мир ему. Он говорил: проявляйте терпение, чтобы не говорили вам противники. Об этом покойный мученик говорил своей матери: из-за меня вам придется выслушивать такие слова. Пусть Всевышний Аллах возвысит степени покойного мученика. Пусть Он дарует ему возвышенное место в райских садах. Пусть Он дарует членам его семьи возможность обрести свет Ахмадията. Господин Рафи Бад пишет о нем следующее. Он приехал ко мне за неделю до своей мученической смерти. Он постоянно говорил только о развитии и процветании общины. Он очень страстно любил проповедовать. Я привел его в квартал Бабуль-Абваб к одному из своих друзей. Его радости не было предела, когда он увидел там цитаты с доказательствами. Он сфотографировал их на свой мобильный телефон и сказал: «Скоро я приеду вновь и обрету пользу от сокровища, что находится у него». Особенность господина Лукмана Шахсада заключалась в том, что он ежедневно изучал книги обетованного Мессии мир ему. Благодаря этому его духовность очень развивалась. Каждый, кто находился в его обществе, видел, что он находится в особенном эмоциональном состоянии. Миссионер нашей общины, господин Алмаз Махмуд Насир, говорит: господин Лукман был выходцем из той деревни, куда я впервые был назначен миссионером после окончания Ахмадийского университета. Господин Лукман общался со мной в течение длительного времени, но еще не приносил своего обета верности. Вместе с проявлением интереса к знаниям, он настолько сблизился с общиной, что во время бесед он проявлял себя как член Ахмадийской мусульманской общины. После принесения своего обета верности, несмотря на свой молодой возраст, он проявил мужество. Как я уже говорил, его избивали и заставляли отречь от Ахмадията. В мечети его избивали палками и подставкой для чтения священного Корана. Его соблазняли отречься от Ахмадията на участке его дяди, и затем сильно избили, и его смогла увезти оттуда только его мать. Там не было никакого врача. Один из его неахмадийских друзей, врач по профессии, оказал ему экстренную медицинскую помощь. Он пишет: «Я очень сильно почувствовал, что господин Лукман обладал стойкостью, подобной горе. Он нисколько не беспокоился по поводу притеснения и угнетения людей. Его стопы не приткнулись. Он показал пример сподвижников, проявив необыкновенное терпение и мужество». Господин Рана Рауф из Саудовской Аравии пишет: «Он постоянно держал связь с общиной, однако он всегда беспокоился по поводу гаранта его нахождения там и своих родственников. Его родственники и коллеги по работе настраивали его гаранта против него. Они говорили ему, что он неверный. Однако его гарант говорил им: этот юноша все свое свободное время читает священный Коран и вовремя совершает свои молитвы. Как он может быть неверным, в то время как вы не совершаете своих молитв и не читаете священный Коран?» Он сталкивался с особым противодействием со стороны родственников. Один из его деревенских ахмадийских друзей, который в настоящее время находится в Саудовской Аравии, рассказывал: через некоторое время, после принятия им обета верности, умер один из его родственников со стороны матери. По этому случаю его дяди собрали мул и туда же привезли Лукмана Ахмада. Он всегда носил с собой настольную книгу ахмадийского проповедника. Мусульмане из числа неахмади задавали ему разные вопросы и беседовали с ним. Он отвечал им, приводя доводы. После этого муллы подняли шум. Один из пожилых людей из числа мусульман неахмади по этому поводу сказал муллам: «Один юноша смог заставить вас замолчать. Он говорил с уважением и приводя доводы, поэтому вам не стоит шуметь. Напротив, вы должны отвечать ему каждый по отдельности». Хазур сказал: «Они бы ответили, если бы у них были доказательства». Когда он впервые принял участие в ежегодном собрании общины Саудовской Аравии, он сказал: «Я видел все это во сне». Второй покойной является госпожа Шахсада Станус из Македонии. Она скончалась 19 ноября 2014 года в возрасте 49 лет. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун.
1996 году она удостоилась чести принять обет верности. Она принесла обет верности спустя несколько месяцев после обета верности своего мужа. В марте или апреле 1995 года из Германии в Бруда с целью проповедования приехали господин Шариф Друзки и господин Шахид Ахмад. Там они донесли весть Ахмадията до мужа покойной и своего родственника, господина Джафара. В итоге они приняли Ахмадият. Муж покойный сказал, что несмотря на то, что с момента их бракосочетания уже прошло 11-12 лет, у них не было детей. Господин Шахид написал письмо 4-му халифу с просьбой помолиться за них. Спустя некоторое время после этого письма Всевышний Аллах подарил ему сына. Вначале ей пришлось столкнуться с противодействиями и трудностями, однако она с терпением и стойкостью стояла на своей вере. До принятия Ахмадията она не знала молитв. После принятия Ахмадията она научилась совершать молитву. Она удостоилась чести активно служить в местной женской организации общины. Она была очень искренней женщиной и постоянно поддерживала связь с молитвенным центром. Со страстью и усердием она принимала участие во всех мероприятиях общины. Она приглашала к себе домой миссионеров и изучала книги, изданные на местном языке. Поскольку в Македонии у нас нет центра общины, после ее смерти ее тело омыли мусульманки не Ахмади. Они не согласились отдать ее мусульманам Ахмади и даже были готовы драться за ее тело. Они также совершили ее заупокойную молитву и не позволили забрать ее тело. Мусульмане Ахмади тоже совершили заупокойную молитву в отсутствие ее тела. Тем не менее, ее муж проявил огромное мужество и храбрость. Он не стал драться, иначе там могла возникнуть смута. Пусть Всевышний Аллах возвысит степень и достоинства спокойной. Пусть Он отнесется к ней с прощением и увеличит ее мужа и детей в искренности и преданности к общине. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر